Итак, всем привет, зрители и подписчики моего канала, с вами снова я, Киндер, и сегодня я вам покажу, как сделать камин в Minecraft Pocket Edition. Да, так, поехали. Итак, ребят, сейчас я вам покажу, как сделать этот камин. Ребят, если на этом видео наберется 3 лайка, то тогда я сниму, как сделать еще один прекрасный камин. Блин, что за фигня? Так, для начала ставим каменные кирпичи, вот так, вот так. Потом прокапываем и ставим адский камень. Ну, берем зажигалку. Сейчас сначала я сделаю камень, да, а потом я вам покажу. Так. И так, и еще. Так, нет, не так надо было, а вот так. Вот сюда, вот так. И вот сюда. Потом надо сделать вот так. Чтобы тут такая прорезь осталась. Сейчас сделаем. Блин, вот так. Не получается. А вот получился точно такой же камин, да? Ой, ну ладно. Так, берем зажигалку и поджигаем. Вот как получилось. Ладно, ребят, если вам понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. На этом видео набирается 3 лайка, и я еще выпускаю камины. Да, всем пока.